Кожна професія вимагає певних здібностей та навичок. Між тим, невід'ємною складовою багатьох із них є людяність та милосердя. Саме до таких можна віднести роботу працівників соціальної сфери, адже їх діяльність, передусім, спрямована на допомогу та підтримку малозахищених верств населення. Дорогим колегам я хочу пожелати ну, прежде всего, крепкого здоров'я. терпение, потому что работа наша сложная и моральная, и физически здесь нечего скрывать. И работа с людьми всегда была тяжела, но тем не менее мы находим возможность. У каждого у нас есть горячее сердце, добрые руки и мудрая голова для принятия решения. Поэтому семейного благополучия, ну и успеха в работе. У сфері соціального захисту зараз працюють близько трьох тисяч криворіжців. Саме до них у переддень професійного свята з нещирішими словами звернувся міський голова Юрій Вілкул. В цьому году ми проаналізували все і прийняли с вами в місті рішення. І я благодарен депутатам міського совету, которые підтримка это і ми на 2 мільйони збільшили фінансування. на помощи и другие вопросы для социальных служб. И она в этом году уже составила почти 10 миллионов. Безусловно, расширяется и сеть наших социальных учреждений. И вы знаете, что в нашем городе этому уделяется большое внимание и на содержание нашей сети социальных всех э, учреждений из городского бюджета в этом году выделено более 45 миллионов гривен. Ну, конечно, самое большое наше достоинство – это наши социальные работники, те люди, которые действительно ежедневно отдают и свое здоровье, нервы, и, будучи небезразличными людьми, все делают для того, чтобы те, кто требует нашего внимания, они это получали. За вагомий особистий внесок та з нагоди професійного свята, почесною грамотою Дніпропетровської облдержадміністрації нагороджено вчителя-реабілітолога Криворізького дитячого будинку інтернату Галину Прокопенко. Також під час урочистостей запрошеним вручено нагороди міського рівня. Это праздник непосредственно тех, кто своим трудом обеспечивает, обеспечивает оказание социальных услуг нетрудоспособным гражданам, пенсионерам, ветеранам войны, труда, инвалидам и другим незащищенным категориям населения. Хотелось бы сказать, что это праздник также тех людей, которые являются нашими социальными партнерами по выполнению тех или иных функций в решении вопросов социальных. Это и работники пенсионных фондов, работники управления труда и социальной защиты, работники центров занятости. Это наши дорогие социальные партнеры. Это праздник тех людей, которые при выполняя свои функциональные обязанности не только по своим должностным обязанностям по функциональным обязанностям а и по зову сердца это люди милосердные это прежде всего хотелось бы сказать это конечно же профессионалы а далее такие качества да, при как милосердие терпение умение выслушать человека и найти правильное решение в его сложной допустим ситуации. До вітань та найщиріших побажань на адресу працівників соціальної сфери приєднався голова Криворізької міської ради ветеранів Микола Дабіжа. Самі ж винуватці свята зичить своїм колегам, передусім, здоров'я, наснаги та невичерпної енергії у нелегкій, але такій благородній справі допомагати людям.